Всем привет! Итак, очередной пациент на ремонте. По данному автомобилю мне надо будет поменять втулки стабилизатора, тяжки стабилизатора и ремкомплект на вертолете, переключение передач. В общем, по данному автомобилю я видео не планировал снимать, поскольку, такое как бы ничего особенного, но, вот с левой стороны я уже втулку стабилизатора поменял. Перешел на правую сторону, открутил скобу. Вот здесь вот такая вот трещина по кузову идет. Вот видите. Вот теперь придется это все вываривать. Как-то туда добираться сварочным. И проваривать. Поскольку просто поменять втулку. Вот видно, что по трещине идет ржавчина. То есть значит, если ржавчина, значит здесь играет. То есть будет издавать какой-то скрип, стук. Чтобы этого избежать, надо сделать все правильно. Так, и вот здесь вот две сварные точки. Вот раз. И где она тут вторая? И вот вторая. Тоже они оторваны. То есть на них тоже там получается... то есть это идет наружная часть кузова, а там еще внутренняя идет. С закладными гайками. И она там в виде усилителя такого сделана. То есть вот эта вот точечная сварка отпала от усилителя, то есть надо будет ее тоже проварить, поскольку если я саму трещину проварю, вот это вот будет играть, оно опять все вырвет здесь. Проварил я этот участок, где была трещина, вот так вот это получилось. Сейчас это надо все закрасить, чтобы не ржавело, и можно будет собирать все на место. И касаемо данного же автомобиля, в общем, как я показывал уже по поводу кулисы, ремкомплект кулисы я уже перебрал. Все поменял, все четенько, все хорошо. И следующая проблема у меня, в общем, вот этот вот болт, который крепит вертолет к кронштейну двигателя. В общем, вот здесь вот у него была слизана резьба. Вот от него гайка осталась. В общем, я его еле-еле выкрутил, поскольку у меня гайка обгонялась по самой резьбе. Очень тяжело, очень неудобно там было это все откручивать. Теперь мне нужно восстановить резьбу. Здесь я уже, в общем, наварил как бы металл и его счистил. Сейчас метчиком пройдусь, нарежу резьбу на М8. Резьбу я восстановил. Все отлично. Теперь новая гайка на восстановленную резьбу, и все можно собирать на свои места. Собрал я кулису, точнее вертолет переключения. Все везде на своих местах. Кулису я настроил, все скоростя четко включаются, все хорошо. Так, по поводу того, что я подваривал, вот я подкрасил. Так, новые втулки стабилизатора я уже показывал, и новые тяжки стабилизатора. Данный сенс я закончил, и еще на нем поменял пыльник на рабочем цилиндре сцепления. Вон он новый стоит. Так, перехожу к ремонту следующего пациента. В общем, машина, как сказать, притянули, приехали. В общем, ситуация такая, что машина не заводится. Зажигание включается, а стартер клацает, но не крутит. В общем, я поставил, у меня есть запасной стартер на такие случаи. В общем, поставил, поскольку машину оставили за двором, а мне ее надо было загнать во двор. Я поставил свой стартер, но это ни к чему не привело. Я вам сейчас показываю. Включаю зажигание. Даже не видно, как лампочки светятся. В общем, никакой реакции не происходит. По аккумулятору, в принципе, зеленый индикатор, вроде бы нормально все, но дело в том, что индикатор показывает только одну банку. В общем, пробовал я заряжать этот аккумулятор, стоял он у меня на зарядке часов 6 точно. Заряд он не взял и не зарядился абсолютно. Другой аккумулятор.
Все четко заводится. В общем, по большому счету дело в аккумуляторе, но раз уж я снял стартер, я решил разобрать его и посмотреть. Так, вот этот разобранный стартер. Здесь я уже почистил. Более-менее здесь тоже вычистил. И вот сами щетки. Посмотрел на состояние щеток. Так, вот вам показываю состояние щеток. То есть они уже дотерты до предела. В общем, как-то так. Да, и вот эти вот еще защелки щеток вот поплавленные, видно. В общем, купил новый комплект щеток. Сейчас их установлю, соберу стартер на место. И будем сообщать клиенту, что ему нужен новый аккумулятор. Стартер я установил. Ну что, попробую. Все четенько, отлично заводится, все хорошо. Все, осталось поменять аккумулятор на данном автомобиле. Перехожу к следующему сенсею. В общем, ситуация следующая. Машина в теньке стоит, может не сильно будет видно, конечно, на камеру, но порвала патрубок системы охлаждения, выгнала всю охлаждающую жидкость из системы. В общем, моя задача, я поменял все, поставил новые патрубки на данный автомобиль, новые хомуты и залил новый концентрат. Вот он, зелененький. Все, машину завел, прогрел. И еще клиенты попросили посмотреть, может по машине еще что-то не так. В общем, подключил я ее к диагностике. Так, давай, оживай, просыпайся. Так. Так, вот включаю зажигание. Чек не горит. Лампочка чека не горит. То есть все, машина заводится, все вроде бы нормально. Ну, сейчас посмотрим. В общем, вчера я ее как завел, ну, после всей замены. А ну-ка. В общем, начали прыгать обороты холостого хода. Ну, сейчас она, в принципе, в режиме прогрева находится. Сейчас я ее продиагностирую и покажу вам, какую ошибку я там увидел. Все, подключилась машина. В общем, начал ее диагностировать. Вот сразу пишет мне неисправность. Так, смотрим, какая именно. Так, датчик положения распредвала. Горит красным. Если горит красным, значит ошибка активная. Так, и вот здесь вот ошибка P0341. Это датчик положения распредвала. В общем, я ее вот сбрасываю. Сейчас она опять появится. Вот мигает неисправность. И вот вылазит эта ошибка. Вот он, этот датчик распредвала. Сейчас я его поменяю. Вот, купил новый. И посмотрю, поможет ли это устранить данную ошибку. Установил я новый датчик распредвала. Пробую. Нет, все равно неисправность мигает. Хотя вот так вот включаю, тут пока не показывает, что датчик. А, все, я понял, что это за
ошибка теперь мигает. Лампа диагностики. Видите, загорелась. То есть датчик положение распредвала, ошибка ушла, но лампа диагностики высвечивается теперь, что с ней что-то не то. Вот видите, ошибка осталась, но она не активная, красным не горит. Сейчас я ее убираю. Все, неисправности нет. Вот лампа диагностики, да, неисправность. Так, придется еще лезть, лампу диагностики менять. Подразобрал я торпеду и снял панель приборов. Так, и теперь смотрим. Так, check engine. Вот эта лампочка у нас. Вот так. А ее тут вообще нету. Вот так вот. Видно, ошибка какая-то долбила постоянно. И ничем бы ее устранить, просто вытянули лампочку, чтобы не горело. Ну, это я, конечно, у клиентов поинтересуюсь, почему так. И еще, по-моему, вот это вот стоит какой-то бортовой компьютер. Ну, не знаю, опять же, у клиентов поинтересуюсь, почему он не показывал эту ошибку. Вот, где написано ABS, лампочка стоит, хотя на автомобиле нету ABS. А где чек, лампочки нет. В общем, вытягиваю с ABS, ставлю на чек, а ну, в ABS просто вставляю этот патрончик. Панельку я установил, но еще ничего не закручивал, сейчас проверяю. О, все, чек горит, отлично, порядок. Все, теперь все собираю здесь на свои места и буду опять диагностировать. Так, пробуем. Так, чек загорается. Так, чек потух, все вроде бы хорошо. Так, начинаем диагностику. Все, неисправность больше не мигает. Так, проверяем по ошибкам. Так, все отлично, нигде ничего не высвечивается. Так, еще разочек. Все, неисправности нет, все отлично. Все, по данному автомобилю тоже теперь порядок. Раз пошла такая пьянка, решил я эти два сенса диагностировать, которые я уже сделал. Так, ну тут чек. В общем, подключился к данному автомобилю, пока неисправностей никаких не показывают. Сейчас посмотрим на наличие ошибок. Так, по датчикам тоже полный порядок. Так, неисправности нет, все отлично. Так, по данному автомобилю все хорошо. Так, диагностирую данный аппарат, где стартер и на котором аккумулятор оптовой. Так, тоже подключился, неисправностей никаких не показывает. Так, здесь все порядок под датчиком. Так, неисправности нет, тоже все в полном порядке. И еще касаемо данного автомобиля, попросил клиент посмотреть на генератор
ну, послушать его точнее, и пришлось его снимать и менять подшипники на нем. Вот, разобрал я генератор. В общем, вот подшипники уже. Так, этот шумит. Ну и этот тоже не сильно, но шелест есть. В общем, это получается, считается вроде бы как москвичевский генератор, и подшипники здесь стоят одинаковые. Вот их номер. Так, где он тут? 6203 РС. В общем, 203 подшипник, 2 штучки. На сенсе подшипники на генератор я поменял, но заснять я этого не успел, поскольку надо было сделать побыстрее, и рядом стоял клиент машины, то есть уже при нем не стал снимать. Ну, как бы при нем это все закончил, собрал, поставил на машину, все, машина уехала, все нормально, все хорошо. В общем, вот такое вот видео получилось по сеансам. Вот такие вот какие ситуации бывают разные, ну. В общем, думаю, будет немножечко полезного из этого видео. Ну а на этом все. Катаемся, не ломаемся. Всем удачи. Пока.